Как выжать из маленькой кухни максимум? Высокие шкафы до потолка увеличат место для хранения. Плюс задействуйте цоколь. Возьмите узкую посудомойку, плиту на 2 конфорки и небольшую раковину. Установите выдвижные системы хранения в шкафах для удобного доступа. Если есть угловой шкаф, используйте волшебные уголки. Не загромождайте столешницу, используйте магнитные держатели и рейлинги. Поставьте лайк и подписывайтесь.